Привіт! Мене звати Юлія Родіонова і це спецпроєкт телебачення Капрі «Поговоримо про». Сьогодні у цій затишній студії я б хотіла розпочати розмову на досить незатишну тему. Згідно статистики, певно, що кожна третя українська родина мала проблему з наркоманією або алкоголізмом у тій чи іншій ступені важкості. Незручна тема, правда? І в той же час уже дещо звична для нас, адже наше суспільство звикло до таких збудників цієї проблеми, як алкоголь чи наркотики. Тож сьогодні мета нашої програми – показати, що вихід є. Але перш за все, давайте заглянемо правді в обличчя. Тож це те, до чого можуть привести наркотики. Інколи людина просто-напросто згниває живцем, отруюючи свій організм. Тож що таке наркоманія? Давайте розбиратися разом. Таких реабілітаційних центрів релігійного характеру в Україні предостатньо. В одному з них побувала і наша знімальна група. Тож запрошую вас до перегляду. Все-таки центр реабилитации, потому что сам когда-то был в проблеме. Вадим Храптович, пастир церкви «Нове покоління» у місті Добропілля, організував реабілітаційний центр для людей, що мають проблеми з наркотиками та воліють вийти з цієї проблеми. Знає про залежність з власного досвіду. Вот. Не скажу, что долго, но проблема такая была. И не смог справиться с этой проблемой сам. Вот. Тоже мне помогли мои друзья приехать на реабилитацию, правда, это было не в этом городе. Вот, я прошел реабилитацию, ну и вот так вот, наверное, и появилось вот это желание помогать людям, которые тоже сегодня находятся в проблеме. Потому что, наверное, плохо то, что многие люди, думая о том, что человек попал в какие-то проблемы, да, или в зависимость с алкоголем, с наркотиком, то это уже как бы крест на всю жизнь, и это уже нету будущего. На самом деле все это не так, все это можно изменить. Конечно же, здесь нужно желание, конечно же, здесь нужен особый подход, конечно же, здесь нужна программа. Да, проблема наркомании, она существует, проблема алкоголизма, она существует, и эта проблема на сегодняшний день, по большому счету, не разрешенная. Она есть, и от этого никуда не денешься. По поводу методов, я уже сказал, что я пастырь церкви, и, естественно, наше все ударение мы ставим на духовную часть. Почему? Потому что никто другой, как Бог, никто другой, как Библия, они не зарекомендовали себя вот на протяжении всей цивилизации, всей существования Земли и так далее, и так далее. Что Бог, для него нет ничего невозможного, и только благодаря вмешательству, только благодаря тому, когда Бог вмешивается в жизнь человека, он может ее изменить, он может ее поменять. Поэтому, естественно, и центр реабилитации у нас христианский. Основная часть вот нашего служения, нашей работы с людьми, которые в зависимости, там, не имеет значения, то ли это алкогольная, то ли это наркотическая зависимость, она, конечно, основана на духовной части. Но при этом мы стараемся как бы и помогать людям и в душевном, и в физическом каких-то, да, моментах. И сегодня ни для кого не секрет, можно любого наркомана, любого алкоголика там, положить в больницу, да, там, сделать, я не знаю, прокапать какие-то медикаментозное лечение, да, но сами врачи, они обычно всегда говорят, что мы выведем его из абстиненции, но дальше мы уже с ним ничего не сможем сделать. То есть человеку уже нужно самому как-то стоять в этом, да, в свободе. Дальше человеку нужно уже как-то самому удерживать эту там свободу и так далее, и так далее. Вот по большому счету, чем мы и занимаемся. Потому что наша задача, она все-таки не просто человека вывести из абстиненции, а наша задача в том, чтобы помочь человеку изменить
мышления, то есть расставить правильно приоритеты, ценности в жизни для того, чтобы впоследствии уже не употреблять, впоследствии уже стать полезным для социума. Ну, на самом деле все произошло как бы без какого-то такого сверхъестественных каких-то вещей, да, то есть изначально это было желание все-таки помочь людям, которые оказались в такой же проблеме, в которой я был сам. Направили меня сюда, церковь. Я уже сказал, да, что у нас как бы много церквей. Я сюда приехал миссионером, приехал со своей будущей супругой. Через год мы женились, и она, конечно, мой постоянный помощник. И здесь уже по мере того, как мы начали обосновываться, начали здесь как-то обживаться, уже познакомились с человеком, который предоставил нам это помещение. Помещение это было разваленное, разрушенное, и вообще оно покупалось для того, чтобы его разобрать, и продать, как-то металл, кирпичи и так далее, и так далее. Поначалу начали своими силами, познакомились туда с некоторыми людьми, которые, скажем так, были не безразличны к этой проблеме или которые так или иначе как-то сталкивались с этим. Они как-то там помогали. Потом еще одно тоже, наверное, немаловажно, Бог дал мудрости и откровения, такого, что все-таки писать проекты. То есть я уже больше 10 лет занимаюсь написанием проекта, причем это разные сферы. Но если мы сейчас говорим о реабилитации, то написал я проект в ПРООН, это было в 2014, по-моему, году. В 2015 они уже не просто поддержали, а конкретно уже приняли решение нам помочь, и сделали здесь ремонт. Центр вообще работает с 2010 года, я уже не помню месяц, да, с 2010 года, но как бы по мере того, как проходили здесь какие-то работы и так далее, по мере этого количество людей было. То есть изначально начиналось, конечно, не так, как сейчас, 60 человек на репцентре, да, или было время, когда 70 человек на репцентре было. Конечно, все начиналось с 2-3 человек. Я здесь одно время и жил, и как бы занимался, и сам своими руками что-то там делал, да, потому что не было таких возможностей. По мере того, как мы росли, по мере того, как все-таки Бог нас благословлял, и мы обрастали какими-то связями, на сегодняшний день, конечно, многое с начала деятельности центра, многое изменилось. Меня зовут Александр, мне 43 года, я родом из города Белозерская. 6 лет назад я приехал на этот центр реабилитации к Вадиму Храптовичу, полностью разрушенным человеком, у которого не было будущего. Я 20 с лишним лет употреблял наркотики. И моя жизнь была настолько разрушена, что я не знал, где мне найти выход, до кого мне обратиться, потому что ничего не могло мне помочь, ни больницы, ни уговоры родных, близких мне людей. И я встретил людей, которые подсказали мне, что есть в Доброполе центр реабилитации «Твой шанс». Я обратился, мне помогли. Я 6 лет назад прошел здесь реабилитацию и принял решение остаться здесь и помогать таким же ребятам, как я, которые находятся на сегодняшний день в проблеме. Наркотики, алкоголь, все мы знаем, да, что они хорошего не приносят, да, и никогда не приносили. Но на протяжении 6 лет, да, которые я нахожусь здесь, я вам могу сказать с уверенностью, что большинство людей, они восстановили отношения со своими родными и близкими. Вообще, как бы на сегодняшний день на центре находятся и несколько женщин, но изначально как бы планировалось мужское. Объясню почему. Потому что для того, чтобы все-таки в моем
понимание. Да? Для того, чтобы был центр общий, все равно нужно как-то разделять мужчин и женщин на какое-то определенное время. Таких особых возможностей нету, поэтому у нас второй этаж это чисто мужчины, первый этаж женщины. По поводу того, как могут попадать сюда и что происходит на центре, я думаю, я не буду забирать все на себя. Есть Денис, он сегодня занимается непосредственно центром реабилитации, он руководит им, поэтому я думаю, он тоже расскажет, он скажет всю эту внутреннюю структуру, все служение, да, от начала того, когда человек приходит на реабилитацию, и до того момента, когда человек уже с благословением выходит с центра реабилитации. Его дальнейшее мы отслеживаем, все равно стараемся отслеживать людей, которые прошли реабилитацию, потому что, скажу откровенно, не всегда человек, прошедший реабилитацию, он с первого раза, да, остается в свободе. Потому что одно дело, пока он находится в помещении, да, в обстоятельствах, в ситуации, в общении друг с другом, людьми, которые объединены, скажем так, одной целью и желанием выйти из этого состояния, да, зависимости наркотиков или алкоголя. И другое дело, когда он опять возвращается в социум, где он жил. Он опять сталкивается и встречается с теми же самыми друзьями, которые на сегодняшний день также продолжают принимать наркотики. Поэтому мы их отслеживаем. Но это, я думаю, Денис расскажет. Дух наркотика и дух алкоголя, он сильнее воли человека. И люди понимают, что свободу надо получать, но сами они не могут к этому прийти. И для этого есть центр реабилитации, для этого есть служителя, которые днем и ночью все 7 дней, 24 часа в сутки они служат им, они молятся за них, они кормят их, они ухаживают за ними, они стирают, помогают их, наставляют, учат Слову Божьему, которое меняет их мышление, потому что человек, как он мыслит, так он и живет. Понимаете, в чем дело? Попадая, без разницы, это мужчина или женщина, или девушка, или парень, попадая к нам в центр реабилитации, мы с ними подписываем договор, что они здесь находятся на добром начинаний, то, что они добровольно приехали сюда, добровольно их привезли родители, мы подписываем с ними договора, мы показываем их комнату, мы показываем им, где они принимают душ, где они стираются, у нас есть стиральная машинка, у нас на каждом этаже есть горячая вода, есть стоят бойлеры, у нас отопление хорошее, то есть у нас мы каждый год, каждое лето, каждую весну мы производим косметический ремонт, мы красим стены, мы белим. Мы подготавливаем все к тому, чтобы было приятно и комфортно находиться каждому реабилитанту, каждому человеку в нашем центре. В 6 утра у нас подъем, происходит молитва, общая молитва. Мы все молимся полчаса, потом после молитвы распорядок дня, завтрак идет. После завтрака каждый убирает свою комнату, убираем санузел, коридоры, то есть приводим центр к чистоте и к порядку. То есть производим дезинфекцию, потому что сейчас же есть, понимаете, болезнь, такой коронавирус, мы все протираем, все омываем с белизной, с хлоркой, чтобы было все чисто, чтобы было все аккуратно. Потом у нас после уборки разбор слова. Люди разбирают слово, не просто читают Библию, а должны понимать, что они читают и как Слово Божие должно влиять на их жизнь и на их мышление и на их видение. После этого просмотр библейского фильма или проповеди, или семинара. Потом обед у нас, прогулка часовая на улице, подышать свежим воздухом, проветривание помещения. Мы 3 раза в день проветриваем помещение. После этого люди, есть у них 1,5-2 часа свободного времени, где постираться, где-то что-то почитать, где-то заняться своими делами, попить чая, пообщаться. И вечером мы вечером собираемся всем центром в молитвенной комнате, мы попозже спустимся, вы посмотрите нашу молитвенную комнату, где мы молимся, где мы все собираемся и обсуждаем нашу бытовую жизнь нашего центра. То есть кому-то надо в больницу сходить, кому-то позвонить, кому-то что-то купить, потому что наш центр, он находится, мы зависим сами от себя, понимаете, мы сами себя обеспечиваем и сами себе помогаем.
Я была в проблеме много лет. Вот. Потом я по здоровью я заболела, у меня было 2 операции на позвоночник. И опять же, вот, как бы, ну, я уже мы в ДНР были, вот, я там делала 2 операции. Вот, я была вообще не ходячая, не подъемная. Ну, там были сильные обезболивающие. Ну, сюда приехала, естественно, я опять же начала этим заниматься. Вот, ну, так как это была очень большая проблема, ну, я уже не смогла. Ну, я приняла решение прийти к Богу, я позвонила нашему Денису Валерьевичу, они меня сюда забрали, приняли. Вот, и у меня была здесь и палочка, и все, и за меня лидера, служителя начали молиться. Я уверовала, я приняла решение, я поняла, что я получила исцеление. Как видите, я стою сейчас на своих 2 ногах, я хожу, и я молюсь, я прославляю Бога, я благодарна нашим директорам, нашим лидерам, я благодарна Господу Богу за все. И я знаю, что Он живой, и Он всесущий. И я знаю, что по милости Божьей я имею на сегодняшний день спасение. Когда началась вообще работа реабилитационного центра, да, первое, наверное, или одно из первых таких вот этапов, естественно, я зарегистрировал общественную организацию, некоммерческую, да, не бизнес-структуру. И самое первое, что я сделал, да, это начал такое вот сотрудничество со всевозможными органами власти. То есть начиная от исполкома, начиная от милиции. Почему? Потому что ну, иногда да, люди они приходят на реабилитацию лишь только для того, чтобы как-то вот, ну, скрыться там, от содеянных преступлений там, и так далее, и так далее. Мы не хотим да, как бы иметь какие-то конфликты с законом, поэтому мы всегда человека предупреждаем, когда он приходит на реабилитацию, что периодически к нам приезжают милиция, они как бы смотрят, да, они там поднимают документацию по поводу того, чтобы у нас как бы не скрывались люди. Вот. Естественно, когда мы говорим о сотрудничестве с какими-то органами, также у нас есть сотрудничество и с медицинскими структурами, да, это начиная и от ВИЧ-кабинета и заканчивая наркологией. Почему? Потому что понятно, что человек, употребляющий наркотики или там употребляющий алкоголь, да, ну, иногда люди, они как бы ведут или чаще всего ведут там, да, и там половые какие-то отношения, там, да, ну, в общем, как бы человек сталкивается на улице, чем он живет. Вот. Естественно, мы заинтересованы в том, чтобы даже придя с какими-то болезнями, передающимися там, да, болезнями, все-таки мы как-то вот оградили или обезопасили людей, которые уже находятся на центре реабилитации. По поводу того, что если люди приходят, они вот, ну, в тяжелом таком вот, да, в тяжелой абстиненции, по возможности мы привлекаем врачей, мы привлекаем наркологию, там, если нужно прокапать, если нужно какие-то медикаменты. Но, знаете, чаще всего, как показывает практика, как бы, вот люди, попадая в атмосферу, где люди уже в процессе выздоровления, да, они как бы, это такой вот сильный и большой стимул. Плюс, опять-таки, я говорил, да, по поводу того, что центр духовный. Согласитесь, сегодня люди не только алкоголем или наркотиком. Кто-то заполняет это место, я не знаю, телевизором. Они сидят, они живут в телевизоре. Кто-то заполняет это работой, да, они становятся просто одержимыми какими-то трудоголиками. Да. Кто-то заполняет семьей, что для него вот нету больше ничего, только семья. И казалось бы, вроде бы ничего плохого в этом нету, но иногда это становится, знаете, ну, такой, доходит до одержимости, когда ему уже вообще никто ничего не интересно, и они уже над своими детьми так лелеют, что они даже не дают возможности детям как-то реализоваться самостоятельно. То есть они их, да, там, направляют и говорят, какое их будет будущее, кем они станут, какую они будут иметь профессию и так далее, и так далее. Так вот, наша задача, да, изначально заключается в том, чтобы возобновить вот эти отношения с Богом.
Да, бывают ситуации, когда человек нам попадает на реабилитацию, и он в очень плохом, да, состоянии, у него там сильная абстиненция и так далее, и так далее. Тогда мы или приглашаем, до нас приезжают, или мы там возим как бы для того, чтобы их там прокапали, или может быть какие-то там медикаменты. Но я еще раз повторюсь, это происходит крайне редко. Вот, потому что человек попадает вот в эту атмосферу, и он видит людей, которые не просто начитались какой-то умной литературы, да, не просто знают какие-то вещи, да, а это люди, которые непосредственно сами прошли через это. Смотрите, опять-таки, я сейчас не буду говорить о каких-то глобальных вещах. Мне кажется, каждый здравый человек, он видит и понимает, что сегодня происходит непосредственно, да, вокруг нас, в наших городах, в Украине в том числе. Да, наверное, не только в Украине, а, наверное, во всем мире. Тем более, сегодня мы живем и Донецкая область непосредственно в близости от военных действий. То есть много переселенцев, которые приехали с той территории, потеряли родных, близких, потеряли какие-то свое жилье и так далее, и так далее. То есть мы опять подходим к этой душевной, духовной проблеме. Да? Что касаемо Доброполья. Доброполье не исключение. То же самое у нас есть люди, которые употребляют наркотики, и, знаете, я вам скажу, самое, наверное, страшное то, что наркомания, она в процессе, она молодеет. То есть, если изначально у нас были, да, 10 лет назад, да, люди приходили, это уже зрелые, скажем так, за 25-30 лет и так далее, и так далее. То сегодня в основном это приходит молодежь. Молодежь, которая ради интереса, где-то попробовать, чтобы пойти на дискотеку, чтобы как-то влиться в социум, да, чтобы было весело и так далее, они начинают пробовать наркотические вещества. Причем наркотические вещества, они сегодня, это не то понимание, как было 10 лет назад, что их там нужно изготовлять, это определенный процесс, определенные компоненты и так далее, и так далее. Некоторые наркотические вещества, они легкодоступны по ценовой политике даже в аптеках. Вот. Поэтому молодые люди, да, они там могут просто взять плашку каких-то таблеток, наесться, и у них уже будет какое-то наркотическое опьянение. Доброполье, оно не исключение. Я думаю, так же, как и любой город, не только в нашей области, да, а, наверное, на постсоветском пространстве. То есть эта, в кавычках, алкогольная культура, она уже просто въелась. И почему нужно, чтобы было больше духовных реабилитационных центров, да? Поменять мнение, да? Поменять мышление человека, да, то есть оказывается, простой пример, я в 2004 году прошел реабилитацию, с 2004 года я не употребляю ни наркотики, ни спиртное, не курю, и я себя чувствую замечательно. Мне не надо вставать с утра после каких-то праздников или выпитого какого-то спиртного с такой головой, да, и так далее, и идти куда-то, не понимая вообще, как буду работать или чем-то заниматься, да. То есть эта культура, она далеко, сильно, да, насажена уже внутри каждого человека, живущего на постсоветском пространстве. По поводу этого процентного соотношения, не люблю это слово, но тем не менее мы понимаем, что должно быть какое-то отслеживание, должно быть какое-то понимание, насколько эффективно или неэффективно мы этим занимаемся. Я скажу так, конечно же, не 100%. Почему? Потому что у каждого человека есть право выбора. Кто-то приходит сюда, чтобы просто, как выражаясь, да, на языке людей, употребляющих наркотические вещества, чтобы просто спрыгнуть, поправить свое здоровье, восстановиться и потом опять с новыми силами начать заниматься тем самым.
К сожалению, есть и такие. Вот. Но мы все-таки больше зациклены на тех людях, которые все-таки вот, восстанавливаются и понимают, да, о том, что жизнь надо менять. Мы все-таки больше стараемся помогать таким людям. Знаете, в первую очередь сам был проблемный человек. И когда я попал на реабилитацию, меня за мной тоже служили, помогали мне. Меня научили как-то помогать людям, понимаете. На сегодняшний день, когда человек попадает на реабилитацию, то есть люди попадают в разном состоянии. И это же не то, что он пришел в хороших джинсах, от него плохо пахнет, он плохо одет. Мы снимаем с него эти старые вещи, ветхие вещи, как знаете, говорится. Мы заводим его в душ, купаем, сами купаем, даем свои вещи, своими же вещами служим ему, переодеваем его, кормим его, отпаиваем его, застилаем кровать, то есть полностью служим таким людям. И люди, которые на реабилитации, они смотрят, что делает их директор, что делает их служитель. И они, знаете, как говорится, они этим загораются. Они этим загораются, потому что у каждого реабилитанта есть родственники. И зная их до поступления, и потом через какое-то время они уже видя, приезжая сюда или разговаривая по телефону, они звонят мне, говорят: Денис, это совсем другой человек, говорят, это совсем другие люди. И со слезами на глазах я слышу, как на телефонную трубку, как они приезжают сюда на машинах, они просто рыдают от счастья. И вот эти слезы радости, это, наверное, то, что подталкивает меня на то, что надо служить таким людям. Знаете, это дорогого стоит. Когда ты смотришь, когда родители, семьи восстанавливаются, когда приезжают жены, обнимают своих мужей здесь и благодарят Бога, благодарят этот центр, благодарят этот город за то, что мы послужили таким людям. Хотя на них уже поставили крест родные, понимаете. Но там, где люди ставят крест, Бог ставит запятую. Я расскажу небольшую историю о себе. Сам я из города Днепропетровска. Более 15 лет находился в наркотической зависимости. Успел 3 раза в тюрьме отсидеть. И вот, приехав на реабилитацию, получил здесь полную свободу. Я уже больше 2 лет, честно, уже не считаю какой срок, но больше 2 лет я в свободе. Служу сейчас на репцентре. Были потеряны отношения с родными, с близкими, с женой. На сегодняшний день отношения восстановлены. То есть на сегодняшний день есть работа, есть служение на центре. И все слаживается очень хорошо. Ушли вредные привычки. И, честно, уже не считаю даже сколько времени я в свободе. Пользуясь случаем, хочу как раз обратиться к людям, которые сегодня находятся в употреблении. На самом деле выход есть. И я знаю, что каждый человек, как сказал Денис, да, каждый человек, он доходит до определенной точки, когда он понимает, что его жизнь, она уже разрушена, она уже подходит к какому-то пику, когда она подходит к какому-то краю. И я хочу все-таки вдохновить и сказать: послушайте, ребята, выход на самом деле есть. Просто очень важно обратиться туда, где вам помогут. Там, где вам помогут выйти из этого состояния. Потому что из этой проблемы самостоятельно выйти практически нереально. Если бы это было просто на уровне физического, проблем нету. Можно сегодня прокапаться, попить какие-то таблеточки, выйти из абстиненции и все. Но эта проблема, она намного глубже. Это духовная проблема, это душевная проблема. И ее невозможно решить просто какими-то таблеточками. Ее надо решать на уровне духа, ее надо решать на уровне души. И центр реабилитации, у нас есть опыт. У нас есть опыт, во-первых, есть опыт на самих себя. То есть, мы не просто почитали литературу соответствующую, говорим, мы сегодня можем помогать каким-то людям. Мы через это прошли. И у нас есть уже определенный опыт. То есть у нас уже есть опыт. Да? Второе, наверное, тоже немаловажно. Я бы хотел обратиться еще к людям, которые живут с людьми, употребляющими наркотики или алкоголь. Это жены, это мамы, это дети и так далее, и так далее. Знаете, кто-то говорит, это не моя проблема. Сын пьет,
муж пьет, это не моя проблема. На самом деле это также и проблема людей, которые живут с такими людьми. Потому что наркоманы и алкоголики – это эгоисты, и они как бы, ну, приносят, если так мягко выражаясь, да, очень много неудобств таких, да, и ну, как бы проблем тем людям, с которыми они живут. И люди порой, которые вот живут с наркоманами или с алкоголиками, они становятся как бы, ну, соучастниками этих, даже сами не употребляя. То есть они становятся созависимы, они начинают ими переживать, они впадают в какие-то депрессии, в какие-то стрессы. То есть жизнь становится просто невыносима. Поэтому я также вот обращаюсь к людям, которых дети, может быть, мужья, жены. Обращайтесь, мы также работаем вот с созависимыми людьми. И это определенная работа. Это работа, когда нужно помочь человеку, да, все-таки вот, ну, стать полноценным человеком и понять, что я не должен жить для другого человека. Хотя мы и говорим, да, как бы наша жизнь, она и заключается в том, чтобы помочь. Но ты не сможешь помочь человеку, если ты сам в проблеме. А созависимые люди это тоже люди, которые попавшие через близкого человека в проблему. Ми повинні пам'ятати, що вибір є у кожного. Спробувати наркотики та занепастити своє життя чи залишатися собою у здоровому тілі та при здоровому глузді. Покинути наркотики або усе життя бути залежним. Вибір є завжди, головне, аби він був правильним.